Погода обычно не влияет на мои планы, но вчера ветер сдул меня налево. Завершение корпоративной вечеринки. Диджей ставит последнюю композицию и объявляет: а сейчас белый танец. Дамы приглашают то, что есть. Открылся новый российский сайт для фотографий. После 100 грамм. На похоронах его так хвалили, что вдова 2 раза подходила к гробу, чтобы проверить, кто там лежит. Если вы потеряли вкус и обоняние, то это еще лечится. А если чувство юмора, все, вам кирдык. Дед собирается в магазин, бормочет под нос: надо бы еще пшена купить, Тишку покормить. А Тишка – это приблудный кот, который ошивается вблизи дачи и пожрать приходит. Кота пшеном кормить? Кашу варить, что ли, будешь? Вот и еще. Пшена у крыльца посыплю, воробьи налетят, пусть сам ловит, я маленький.